Несовершеннолетний гражданин Украины, 15 лет, едет в сопровождении сестры, 22 года. Нужна ли ему доверенность от родителей? То есть, получается, э, ему 15 лет, да, сам он не может выехать, с ним родная сестра, 22 года. Вроде бы как все нормально, но по факту нужна доверенность от обоих родителей, потому что по закону, что она его сестра, что бабушка не имеет никакого значения. Нужна доверенность. Причем от обоих родителей от одного не подойдет. То есть те, кто записаны в свидетельство о рождении. Что это за праздник такой? Какая-то движуха. Или свадьба, или что это?

Короче, кто знает, что это похоже на, да. похоже на съезд пионеров, потому что все в красный галстуках. Кто знает, что это за движуха, напишите в комментариях.